В эфире традиционная рубрика «Правовой сектор» с традиционным обзором криминальных новостей недели. Итак, Елена, каковы итоги прошедшей недели? Следователями Следственного отдела по городу Пятигорск, Следственного управления, Следственного комитета Российской Федерации по Старопольскому краю возбуждено четыре уголовных дела. Первое уголовное дело по статье 319 Уголовного кодекса Российской Федерации «Оскорбление представителя власти». Два уголовных дела по статье 166 «Неправомерное завладение автомобилем без цели хищения». И одно уголовное дело возбуждено по части 3 статьи 30, пункт А, части 2 статьи 131 Уголовного кодекса Российской Федерации «Покушение на изнасилование». Обо а по всем понемногу. В Пятигорске возбуждено уголовное дело в отношении двоих мужчин, подозреваемых в попытке изнасилования. 15 октября ночью в одной из квартир города Пятигорск собралась веселая компания. По данным следствия, 15 октября 2015 года двое мужчин 30 и 35 лет пригласили к себе в гости знакомую девушку, где они вместе сидели, распивали спиртные напитки, после чего мужчины предложили девушке вступить в интимную близость, однако получили отказ. Мужчины данным отказом были недовольны и начали наносить ей множественные удары по голове и лицу. Однако довести свой преступный умысел, направленный на изнасилование, мужчины не смогли в связи с тем, что девушка оказала активное сопротивление и э, жители дома по улице Украинской вызвали сотрудников правоохранительных органов. В настоящее время мужчинам избрана мера пересечения в виде заключения под стражу, проводятся необходимые следственные действия, направленные на сбор доказательственной базы. На этой неделе воспустено сразу два уголовных дела в отношении 14-летнего и 15-летнего подростков, подозреваемых в угоне автомобилей. И что показательно, первым пострадавшим оказался дедушка одного из мальчиков. 16 сентября 2015 года ночью двое несовершеннолетних со своим малолетним другом, у которого возраст не достиг привлечения к уголовной ответственности, проникли во двор дома одного из мальчиков, 14-летнего подростка, и совершили угон автомобиля его дедушки. Продолжая свою преступную деятельность и катаясь по городу Пятигорску, мальчики увидели припаркованный возле дома автомобиль ВАЗ шестой модели. У них возник умысел э, на угон и этого транспортного средства. Для того, чтобы один 14-летний подросток сел за руль одной машины, а второй за руль другой машины. И э, ночью они катались на данных автомобилях, после чего машину ВАЗ-2106 они оставили возле реки Подкумок с, с целью покататься на ней и на следующий день. А машину дедушки они э, Пригнали а, на улицу а, к дому, а, однако увидели, что на место происшествия уже выехали сотрудники полиции и бросили ее на, на соседние улицы. Покатались мальчики, видимо, с ветерком. Да, в настоящее время два уголовных дела соединены в одно производство. По ним будут проводиться следственные действия и устанавливаться причины нахождения несовершеннолетних в ночное время на улице. И, кроме того, причины и условия, способствующие совершению данных преступлений. И еще одно дело, связанное с несовершеннолетними. В Пятигорске завершено уголовное дело в отношении 20-летнего жителя предгорного района. Он обвиняется в преступлениях против собственности, то есть крабежи и кражи. Мне хотелось бы обратить внимание жителей региона в том, что первое уголовное дело, про которое мы сейчас рассказывали, было совершено несовершеннолетними, то есть они являются подозреваемыми, а второе дело, которое я сейчас буду комментировать, было совершено уже в отношении несовершеннолетнего, где он явился потерпевшим. Так, 20-летний обвиняемый со своим знакомым, в отношении которого выделено уголовное дело в отдельное производство, 12 февраля 2015 года забрали у несовершеннолетнего мобильный телефон стоимостью 1710 рублей и распорядились похищенным по своему усмотрению. Далее, в мае 2015 года, этот же обвиняемый, проживая вместе с женщиной и имея доступ в ее квартиру, в связи с тем, что она ему дала ключи от э, жилья, зная о том, что у нее имеется э, в собственности оргтехника, он э, тайно похитил ноутбук. И мобильный телефон общий сто... на общую сумму более 18 тысяч рублей. После чего скрылся с похищенным и выключил свой телефон. В настоящее время уголовное дело завершено и направлено прокурору для утверждения обвинительного заключения и последующего направления в суд. Еще одно уголовное дело в Пятигорске завершено. В отношении директора одного из коммерческих предприятий города он уклонился от уплаты налоговых сборов на очень даже немаленькую сумму. По данным следствия, обвиняемый, являясь директором общества с ограниченной ответственностью, предпочел направить денежные средства на оплату займов и иные хозяйственные нужды. Тем самым с 1 января 2012 года по 31 декабря 2013 года не перечислил в налоговый орган денежные средства в сумме 2 миллиона 957 тысяч рублей. В настоящее время уголовное дело направлено прокурору для утверждения обвинительного заключения. Это был правовой сектор Софьи Мадаян. Мы всегда будем держать вас в курсе криминальных новостей региона. Смотрите нас.